Если ваш муж во время сна громко храпит, а потом на секунду замирает и потом опять всхрапывает, посмотрите это видео до конца. Это может быть синдром обструктивного апноэ сна, состояние, при котором дыхание останавливается десятки и сотни раз за ночь. В этот момент мозг может испытывать нехватку кислорода, и такое состояние резко повышает риск возникновения инсультов и инфарктов. И чаще всего человек будет не догадываться об этом. При выраженном апное повышается риск гипертонии, инфаркта, инсульта, сахарного диабета. Многие мужчины не обращаются к врачу, потому что считают, что храп – это норма. И чаще всего именно жены первые замечают эту проблему. Это можно проверить за одно обследование сна, без боли, без госпитализации. Просто для того, чтобы убедиться, что все под контролем.